Короче, разобрался я, как он устроен. Амортизатору хана. Масло он не открыл. Это все с подушки вытекло. Вот. Полное масло. Ну, не полное, но вот это я его только что уронил, потому что оно как потекло. Нема амортизатора. Амортизатор надо новый. Я его соберу. Я уже знаю, здесь просто сюда тефлоновое кольцо, оно будет новое. Подушка мененная. Я же смотрю, что кто-то лазил. Тут кто-то был. Надо ее будет вымыть внутри. Она внутри вся в масле. Это плохо для резины подушки. Ну, буду мыть. Подушка дорогая, потому спасем. Я даже не знаю, правую разбирать, не разбирать, снимать. Но этому хана, масло потекло с него. Газ есть, а масла уже нема. Он там сложный внутри, я смотрел, как их делают. Тут надо и газ заправить, короче, там его, ну, как бы есть фирмы, которые ремонтируют их. Но в Белоруссии. Там брат верующий с церкви, это я у него подсмотрел. Он запатентовал, Мерседес официально делает. Блин, заляпал твоим маслом. Новые. Что это у меня? Adidas. Ну ничего. Ради дела можно. Короче, надо заказывать амортик.